конкурент Александр. Человек по моторам. Он занимается моторами, друзья. Если у вас проблемы с моторами, 3 мотора лежат. 3 мотора лежат, если ваш еще стоит, обращайтесь к Александру. Мы, конечно, шутим, но пацаны спецы по Да, моторам по очень моторам. хорошо разбираются. То есть Так что вы... давайте к нам, да, мы вместе работаем. Начинаем от 10 тысяч евро. Можно с моторами. 10 тысяч уложим в любой мотор.